понятно, что российский север это не единое культурное пространство, это севера. Да, не случайно так говорят, что севера. Вот. И Кольский север представляет собой особую вот такую часть и особую культурную конфигурацию этой североевропейской культуры. На Кольском полуострове аборигенный народ кольские самы, который является коренным малочисленным народом севера. Но кроме того, здесь в разные периоды жили и контактировали другие финно-угорские народы. Финны, фильманы, карелы. Побережье Баренцева моря осваивали скандинавы. Более того, ведь на Кольском полуострове граница государственная Российской империи установилась достаточно поздно, едва ли не позже, чем в других регионах. Это произошло только в середине XIX века. И это все способствовало вот такому взаимовлиянию культур, и язык был, это русинорск, на котором общались жители побережья, да, вот, когда осуществлялась эта колонизация, особенно активно, начиная с 60-х годов XIX века. Вот. Но это часть истории. И поморская культура это тоже часть культуры Кольского полуострова. Потомки традиционных поморских семей являются носителями элементов этой культуры. Основу для взаимодействия народов составлял хозяйственно-культурный комплекс. То есть если люди живут на побережье Белого моря, то неважно, сами ты или ты русский помор, ты можешь себя полноправно называть помором. И, безусловно, в масштабах Кольского полуострова поморское население – это старожильческое, но и коми население тоже старожильческое, поскольку первые семьи коми по берегу Белого моря, это и предание, это и историческая реальность, перешли на Кольский полуостров в 80-х годах XIX века, обустроились там, и очень сильно коми-культура оленеводческая повлияла на самскую культуру. Основная часть населения, все-таки количественно преобладающая явно, это то население, которое сейчас можно считать постоянным. Их, я считаю, нельзя называть переселенцами, поскольку они здесь со времени советской индустриализации. Это та вот эпоха, которую называют периодом, да, активного освоения, изучения Кольского севера с конца 20-х годов. Сюда начали свозить недобровольных переселенцев, да, прежде всего спецпереселенцев, которые составляли основную часть строителей города. И, наконец, еще одна категория населения – это те, которые можно, собственно, отнести к мигрантам, за счет которых пополняется население в последние годы, когда с северов начинает народ массово выезжать, происходит депопуляция территорий, за счет чего происходит пополнение? За счет так называемых этнических мигрантов и всех тех, у кого или войны, или разного рода нестроения социальные вынудили уехать. В последние годы этнографы и социологи все чаще начинают пользоваться термином циркумполярная идентичность или арктическая идентичность. Совершенно нет оснований оспаривать, эти концепции очень хорошие и аргументированные. Но антропологи исходят из того, как называют люди себя сами. А русский язык очень сопротивляется. Как можно себя как может представить человек, у которого циркумполярная идентичность? Я северянин. Вот я северянин, это по-русски в любом случае хорошо. Вот. И при этом есть стандартные свойства северного человека. Это сдержанность, определенный уровень достоинства, который сохраняется во всех жизненных обстоятельствах, физическая выносливость и умение преодолевать испытания. То есть северянин – это тот, который живет на краю земли в экстремальных условиях. Сами понимаете, что для саами этот стереотип не характерен, потому что сами здесь живут и живут, для них это родина, это их естественная среда обитания. А вот люди, которые здесь ощущают себя не вполне в нормативных условиях, да, они уже, значит, и позиционируют себя как экстремалы. Вот есть такая традиция анекдотов. Я думаю, эти анекдоты характерны для городской культуры всех северных городов. Это хитрый, умный северянин и недалекий и неосведомленный не южанин, а среднеполосный человек, с которым северянин разговаривает, и, что называется, всякие ему
байки рассказывает о том, как мы здесь живем. Вот, а те верят и удивляются. Или именно среднеполосный человек задает вопрос в таком роде, что вы здесь на оленях в школу ездите или там на собаках и так далее, и северянин все это подтверждает, а те верят. Это очень смешно при этом. Но вот жители города Кировска, например, рассказывают, в фольклоре других городов я этого не встречала, рассказывают о том, что у них в подъезде на подоконниках лежат кирпичи, потому что каждый, кто выходит из подъезда, он берет подмышки, под каждый локоть по кирпичу и выходит, чтобы не унесло ветром. Или что до школы идут по веревке. Но это, кстати, реальная практика. Когда были бураны, когда строили город Хибиногорск, нынешний Кировск, вот, передвигались так вперед, непогоды. Вот. Или что со второго этажа прыгают в сугроб, скатываются по нему, а дальше уже в школу. То есть северяне вот свои эти экстремальные условия обыгрывают всячески, да, и это тоже вот очень интересный такой факт. Мурманчане занимают очень интересные такие отчасти особые позиции в сообществе российском и среди других северян, других северных идентичностей. Например, у мурманчан довольно сложные отношения с архангелогородцами. Хотя поморская культура их объединяет, и родственные связи, да и все что угодно, но, как всегда, жители смежных территорий, они находятся в отношениях соперничества. Взаимоотношения жителей Мурманска с жителями других городов тоже достаточно сложные, потому что любой регион, он строится по такому принципу, да, столицоцентричности. Мурманск – это столица, и, соответственно, о мурманчанах примерно так же, как о москвичах в пределах страны. Значит, мурманчане не знают, что делается вообще в области, для них не существует за пределами Мурманска никакой там среды и прочее, прочее. Вот. И особенно это характерно вот такое соперничество для жителей Апатитов, которые считаются культурной столицей, благодаря тому, что Академия наук здесь есть, а в Мурманске ее нет. Что касается внешнего отношения вот к мурманчанам, первый из стереотипов, который сформировался в советском вот пространстве культурном, богатые мурманчане. Это, кстати сказать, первая реплика, которую я услышала, когда, поработав в Мурманске, приехала в родной Петрозаводск. Первое, что я услышала от соседей в виде приветствия: ой, богатые мурманчане приехали. Это сказывается на поведении мурманчан, по крайней мере, на их рекомендациях друг другу. Машины с мурманскими номерами оставлять в других городах в укромных местах, потому что они притягивают к себе этих воров. Еще один из стереотипов внешней оценки мурманчан, и тоже мне с ним пришлось сталкиваться самой. В сравнении со всеми другими российскими северами Мурманск воспринимается как цивилизация. И это касается и уровня образования, да, и уровня развития технологий, потому что Мурманская область – это не только добыча полезных ископаемых, да, это высокотехнологичное производство. И передовые технологии, в частности, вот в горно-промышленном комплексе внедрялись и кадры высокой квалификации, здесь инженерно-технические и так далее. И здесь очень высокий уровень духовно-интеллектуальной жизни. Да, северянин, кстати сказать, в стереотип северянина это входит. Небрежение материальными аспектами, корыстью, там, витальными потребностями и приоритет, значит, вот, культуры и прочее. В этом качестве южанам отказываются. Далее коррупция, образование за деньги, не о чем поговорить. Это вот те типичные аргументы, да, когда, скажем, приехавший человек сказал, что он ходил по Краснодару целый день, не мог ни одного человека на улице узнать, где здесь находится музей. По-разному можно относиться к результатам того, что называют советский модернизационный проект. Но жители Мурманской области оценивают его, ну, по сути, однозначно. Я оговорюсь сразу, даже потомки спецпереселенцев, то есть той категории, которая считается жертвой, да, жертвой советской индустриализации. Даже они признают, что вот примерно так результат все-таки, он не оправдывает вот всех этих жертв, да, но он достойный. Да. И мы все-таки не зря. Все-таки отцы наши, деды, не зря. Мурманск часто говорят, что это вот красный пояс, что это, значит, в политическом отношении, что это такой просоветский регион. Вот, и я думаю, этому есть вполне такие социальные, социально-психологические обоснования очень серьезные. История вот городов, история Кольского полуострова, вот эта вот история, как воспринимают сами жители, она была, ну, вот, прервана на взлете. Что касается, вот, города Апатиты, то этот город, не являясь
монопрофильным даже по происхождению. Он имеет, собственно, имел три градообразователя. Когда Трест-Апатит-строй в 90-е годы закрыли, это было воспринято как символическое событие, потому что история города подошла к концу. А символом города, и думаю, не только Апатитов, а много таких других городов по России, по северам, но символом стали недострои, которые даже сейчас еще не могут сломать и разобрать, потому что это очень дорого. То есть вместо города стройки, да, это вот недострой. То, что происходит с моногородами, это фактор глобальный. То есть он характерен и не только для России, для всех стран. Когда город живет одним предприятием, понятно, что с ним случится вот это. Он должен менять профиль или его просто не будет. Это закономерность.